Пожалуйста, садитесь. We already heard a lot of things today. И мы уже многое услышали сегодня. I kind of had a feeling. И у меня было как бы такое чувство. When we let Carola get up here. Когда Каролу сюда отпустили. It's going to be more than a song. Что это будет больше, чем песня. But your heart is full of. Но чем полно сердце? It'll come out of your mouth. То будет исходить из твоих уст. Amen. Except my father. И вот как и с моим папой. Except my father. Кроме моего папы. Carola is the most bold Christian I ever met in my life. А, извините, наряду с моим папой, Карола самый смелый христианин, которого я когда-либо встречал. Amen. I'll never forget. Никогда не забуду. When she preached to the national Russian hockey team. Когда она проповедовала национальной российской хоккейной команде. Amen. Praise the Lord. Слава Господу. Amen. Boldness has great reward, the Bible says. Смелость будет сильно вознаграждена, Библия говорит. And whatever God has put in your hand. И все, что Бог вложил в твои руки. Whatever He has given you. Все, что Он дал тебе. Use it for His glory. И используй во славу Ему. And use it with great boldness. И с великой смелостью. We're so happy to have you here, Carola. Мы так рады, что ты с нами, Карола. Amen. We are so proud of you. Мы так гордимся Amen. Тобой. And we're so happy you're going to be with us tonight also. И мы так рады, что ты будешь с нами сегодня. So make sure you stay for the concert. Поэтому, пожалуйста, постарайтесь остаться на концерт. It's going to be an unforgettable evening tonight. Это будет незабываемый вечер сегодня. And Randy is going to sing also. И Ранди yeah, будет петь wow. тоже. Hallelujah. And who knows? И кто знает? А ты? Может, Мацилла тоже будет. Посмотрим. Okay, let's go to Revelation chapter 3. Откровение, третья глава. And I'll share with you the same message. Я поделюсь с вами тем же словом, as I shared yesterday evening, которым делился вчера вечером. When the hall was mainly full by young people. Когда зал был полон в основном молодыми людьми. And about the challenge in the gospel. О вызове в Евангелии. The gospel contains many things. Евангелие содержит многое. About God, who He is. И о Боге. Кто он такой? About his grace and mercy. И о его милости и благодати. But when it comes to us human beings. Но касательно нас, людей. It comes with a strong challenge. Мы видим сильный вызов. The gospel Евангелие. Is not just an encouraging message. Это не просто ободряющее слово. It puts you on choice. Но оно ставит тебя перед выбором. Аминь. And that is what we want for the younger generation. И это то, чего мы хотим для младшего поколения. I have four children that are in this church. У меня есть четверо детей в этой церкви. And what I want for them. Что же я хочу для них? And for all the other children and teenagers and young people. И для всех других детей, подростков и молодых людей. Is to have a radical meeting with Christ. Иметь радикальную встречу со Христом. And make a radical decision. И чтобы ты мог принять радикальное решение. I'm giving my life, я отдаю свою жизнь, my talents, свои таланты and my future to Jesus. И свое будущее Иисусу. Amen. Аминь. And in Acts, the third chapter, и в Деяниях, в третьей главе, we are in the message, Jesus' messages to the seven churches of Asia Minor. Мы видим в Откровении послание Иисуса семи церквям в Малой Асии. And I want to read я хочу почитать something that he said to the church in Laodicea. Что-то, что было сказано церкви в Лаодикии. There were problems in the church. В церкви были проблемы. But these verses, но эти стихи, they also contain a lot of life. Они также содержат много жизни. They contain a challenge to us. Они содержат вызов и для нас. Let us read from verse 14. Давайте прочитаем с 14 стиха. And to the angel of the church of the Laodiceans write. И ангелу Лаодикийской церкви напиши. These things says the Amen, the faithful and the true witness, the beginning of the creation of God. Так говорит Аминь, свидетель верный и истинный, начало создания Божьего. I know your works, that you are neither cold nor hot. I could wish you were cold or hot. Знаю твои дела, ты не холоден, не горяч. О, если бы ты был холоден или горяч. So then, because you are lukewarm and neither cold nor hot, I will vomit you out of my mouth. Но как ты тепл, а не горячий, не холоден, то извергну тебя из уст моих. Because you say, I am rich, I become wealthy, and have need of nothing. Ибо ты говоришь, я богат, разбогател, и ни в чем не имею нужды. And do not know that you are rich, miserable, poor, blind, and naked. А не зная, что ты несчастен, и жалок, и нищ, и слеп, и наг. Amen. Аминь. Jesus spoke this message. Иисус говорил это слово to Christians. Христианам. And he's saying something. И он говорит что-то. Can we have the chairs brought? Можно поднять сюда стулья, пожалуйста. Amen. And he's saying something. Он говорит что-то about the Christian life. О христианской жизни. And he speaks about basically three different stages. И он говорит, в общем-то, о трех разных состояниях. Or attitudes. Или отношениях. How a Christian can be. Каким может быть христианин. Amen. And I need three young men here. И мне нужно три молодых человека Amen. Сюда. Just for a little while. На короткое время. Amen. To come here. Чтобы подняться one. Сюда. Один. Amen. And then one other here. Yes. Amen. И Рамиль, ты третий. И хорошо. Рамиль. Вот. So,
Аминь. Садись, пожалуйста. And Jesus, he uses this expression. Иисус использует это выражение. He speaks about cold. Он говорит о холодном. Lukewarm. О теплом. And about hot. И о горячем. Аминь. And if we here have a cold Christian. Вот представьте, здесь холодный крестьянин. Извините, просто там. Холодный. Okay, okay. We have a cold Christian. Здесь холодный христианин. And then you have a lukewarm Christian. Вот здесь теплый христианин. Чуть впереди на стуле, пожалуйста. Нет, да, так. А, так. Так. И ноги впереди. Вот так, хорошо. И так, okay. And a lukewarm. Вот это теплый. And then we have the hot one. И вот есть горячий христианин, горячий. Amen. Можно еще горячее. Горячее. Yeah. And Jesus speaks about something that is good and not good. Иисус говорит о чем-то хорошем и нехорошем. And without question. И без вопросов. The best state of a Christian. Самое лучшее положение христианина. А ты теплый. Надо теплый. Хорошо. Ты холодный. Okay. Is to be hot. Это быть горячим. Правда. But then. Но затем. What could be the second best? Что бы могло быть вторым по лучшести, по хорошести? It's not hot. Вот если не горячее. Well, the natural thing. Но естественным было бы. In every way. Вот во всяком случае. Spiritual. И в духовном. Or not spiritual. Или не духовном. The logical answer would be. Логический ответ был бы. If you're not hot. Если уж ты не горячий. Then at least be lukewarm. То по крайней мере будь теплым. But for some reason. Но по какой-то причине. Jesus saying something different. Иисус говорит что-то другое. He said, Он говорит, я бы хотел, чтобы ты был либо горячим, либо холодным, но не теплым. Это высказывание бросает мне вызов. Должно быть, здесь есть какое-то послание. Есть что-то в отношении теплости, что просто не работает в Царстве Божьем. Есть что-то в церкви в Лаодикии, что как бы поднимало печаль в Господе. And he said, I wish you were either hot nor cold. И он говорит, я бы хотел, чтобы ты был горячим или холодным, but not this state of lukewarmness. Но не в положении теплоты. So what is he trying to say? Что же он пытается сказать? Why is it like this? Почему оно так? Because there is something. Потому что есть что-то about being a Christian, в христианине, that just doesn't work out, что просто не работает, with an indifferent attitude. С безразличным отношением. Jesus, Иисус, is everything, Он все. And he wants everything. И Он хочет всего. And the beginning of the walk with him, и начало хождения с the Ним. Content of the walk with him, содержимое хождения с Ним. And the end of the walk with him, и конец хождения с Ним. Is that he's either everything, что либо Он все, he's, or he's nothing. И либо Он ничего. There isn't any way between. Нет чего-то между. And Jesus wants us. Иисус хочет, чтобы мы. He wants the young ones. Он хочет, чтобы молодые. He wants our teenagers. Он хочет, чтобы подростки. And he wants our children. И Он хочет, чтобы наши дети to meet the recent Savior, встретились с воскресшим Спасителем, that challenge us, который бросает нам вызов. Are you willing to give me everything? Готовы ли вы отдать мне все? And that we will be willing to say, и чтобы мы были готовы сказать, yes, Jesus, да, Иисус, I give you all. Я отдаю тебе все. If you believe that, если вы верите в это, let's give the Lord a big hand. Воздадим Господу большие спасибо, аплодисменты. Спасибо вам большое. Because if you look with me, потому что если вы посмотрите со мной, what Jesus says here, то, что Иисус говорит in verse 17, в 17 стихе, he answers the question, Он сам отвечает на вопрос, why the state of indifference, почему состояние безразличия is so unacceptable to him, настолько неприемлемо для Него. Because you say, ибо ты говоришь, because you say, потому что ты говоришь, I am rich, я I become wealthy and have need of nothing. Я богат, разбогател и ни в чем не имею нужды. And do you not know that you are rich, miserable, poor, blind and naked? Они знают, что ты несчастен и жалок и нищ и слеп и наг. Jesus said, Иисус сказал, they were poor, blind and naked, что да, они были нищими, слепыми и нагими. But you know something, но знаете что? It doesn't seem that that is the main problem. Не выглядит, что в этом была основная проблема. The main problem is, основная проблема была в том, that they say, что они говорили, I'm rich, я богат, I don't need any, мне ничего не нужно, I don't need any repentance, мне не нужно никакого покаяния, everything's fine. Все хорошо. I don't need any sanctification. Мне не нужно никакого освящения. Be filled with the Spirit. Исполниться Духом.
No, I don't need that. Да, нет, мне это не нужно. Everything is fine. Все замечательно. And there's something about this attitude. И есть что-то вот в этом отношении, doesn't work with Christ. Что не работает со Христом. Amen. Аминь. Because the truth is, потому что истина в том, we need him. Что Он нужен нам. Tell your neighbor, скажи соседу, we need Jesus. Нам нужен Иисус. And when Jesus speaks about lukewarmness, и когда Иисус говорит про теплость, he's talking about indifference. Он говорит про безразличие. The one that says, про того, кто говорит, I have need of nothing. Мне ничего не нужно. The one that comes to church, про того, кто приходит в церковь, expecting nothing. Ожидая, просто ничего не ожидая. Coming there, просто приходит. But basically, ну, в общем-то, everything is all right. Все хорошо. I don't need any specific things of God. Мне не нужно ничего конкретного от Бога. That is the person. Это тот человек, которого он не может благословить. Вот почему он сказал лаодикийцам, не будьте такими. Потому что вот в христианстве оно ставит тебя в выбор. Иисус не давал места такому отношению. Он говорил людям, he who is not for me, is against me. Тот, кто не за меня, тот против меня. He does not gather with me scatters. Тот, кто не собирает со мной, тот рассеивает. But Jesus, но Иисус, where is the neutral zone? А где же нейтральная позиция? There isn't any neutral zone. Да нету такой нейтральной позиции. For me, ты либо за меня, or you're against me. Либо против меня. I like the prophet Elijah. Мне нравится пророк Илья. He rallied the whole nation of Israel. Он собрал весь народ Израиля. To the mountain at Mount Carmel. На гору Кармил. And in front of everybody, и перед всеми, he shouted to them, он закричал пред ними, how long will you falter between two opinions? Доколе вы будете хромать на два колена или двигаться между двумя мнениями? If Baal is God, если Ваал Бог, serve him. Служите ему. If Baal created the world, если Баал сотворил мир, if he's your Lord, если он ваш Господь, well, serve him. Ну тогда служите ему. But if the Lord is God, но если Господь есть Бог, if he made the world, если он сотворил мир, then serve him. Тогда служите ему. There was no room, не было места for being neutral. Для того, чтобы быть нейтральным. Are you with me? Вы со мной? Or are you not with me? Или вы не со мной? Is it Baal? Is it Baal? Ваал ли? Or is it God? Или Бог? Make up your mind. Определитесь. And then, и тогда set out into the future. Отправляйтесь в будущее. Amen. That is the way. Это то, the gospel is still coming to us. Как Евангелие до сих пор приходит that к нам. Is the challenge. Это вызов of this rich young ruler. Этого богатого юноши. Rich young man. Who doesn't want a rich young man in the church? Ну, кто не знает богатого, а кто, кому не нужен богатый юноша в церкви? And he comes to Christ. И он приходит ко Христу. And Jesus says to him, Иисус ему говорит, sell everything. Распродай все. Come and follow. Приди и следуй за мной. How could he say that? Как он такое мог сказать? Well, he saw there is something. Да он видел, что есть что-то. He doesn't want to give up. Что он не хочет оставить. Yeah, but can't we find some middle position? Ну а что, мы не можем найти какую-то среднюю позицию? Well, there are organizations, но есть организации, which you can join with the whole heart, в которые вы можете вступить наполовину сердца. There are masters you can serve. Есть господа, которым вы можете служить, with an indifferent attitude. С безразличным отношением. But the kingdom of God, но Царство Божье, cannot be joined with a half heart. В него нельзя присоединиться на полсердца. And Christ cannot be served in indifference. И Христу нельзя служить в безразличии. И весь народ сказал, Hallelujah. Let's give the Lord another clap offering. Воздадим Amen. Господу еще одни аплодисменты. And when I say this, когда я говорю это, maybe you feel, oh, Matsula, может быть, вы чувствуете, о, Мацула, you don't know me. Ты же не знаешь меня. I'm struggling with sin in my life. И у меня трудности с грехом в жизни. And I have made some really bad mistakes lately. И я натворил много плохих ошибок в последнее время. And I'm not as good as I want. И я не такой хороший, как хотелось бы. You know, I'm not as clever as I want either. Я не такой и умный, как хотелось бы. And do I understand you right? Правильно ли я понимаю вас? When you say that Christianity is just for the successful and for the clever. Что ты говоришь, что христианство оно только для успешных и для умных? No. Нет. That is not what Jesus is saying. Не об этом Иисус говорит. He's saying the opposite. Он говорит противоположное. Christianity. Христианство. Is for him who needs help. Для того, кто нуждается в помощи. Blessed are the poor in spirit. Блаженны нищие духом. Those that say. Те, которые говорят, I don't manage. Я не справляюсь. I need a savior. Мне нужен спаситель. I need a friend. Мне нужен друг. Blessed are those. Блаженны те, who don't have everything they need. У кого нет всего, что им нужно. But hunger and thirst for righteousness. Но они алчут, они жаждут по правде. Theirs is the kingdom of heaven. Их есть Царство Небесное. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Because when we
When we come to Christ, потому что когда мы приходим ко Христу, we come empty, мы приходим опустошенные, to receive from him, чтобы принять от Него. The problems with the Laodiceans, проблема у лаодикийцев, they didn't need him, была в том, что они не нуждались в Нем. I have everything. У меня есть все. I don't need to change. Мне не нужно меняться. And for that person, и для этого человека Christ can do nothing. Христос ничего не может сделать. But no matter, но независимо, how much you're struggling with sin, сколько бы вы ни боролись с грехом, how many problems you have, сколько бы проблем у вас не было, how weak you feel, насколько бы слабыми вы себя не чувствовали, if you're willing to say today, если вы готовы сказать сегодня, I need help, мне нужна помощь, then you come to the right place. Тогда вы оказались на правильном месте. Because here, потому что здесь there is help for everyone. Есть помощь для каждого. Amen. Аминь. And all God's people say. И весь народ Божий да скажет. So, итак, think a little now. Давайте немножко подумаем about this Laodicean church. Об этой Лаодикийской церкви. And let these words just inspire us. И пусть эти стихи просто вдохновят every нас. Verse in the Bible, каждый стих в Библии, is there to give you life. Он находится здесь, чтобы оживлять and тебя. These verses, you know, и эти стихи, oh, they have triggered me many times. Они задевали меня много-много раз. Because, of course, this is not how we want to be. Потому что, конечно же, мы не хотим быть в таком состоянии. Amen. And how was it there? А какими они были? Well, let's think how it could have been. Ну, представим, как могло бы быть. What about God? Вот что насчет Бога? What is it to have an indifferent attitude to God? Что значит иметь безразличное отношение к Богу? They said, они говорили, I have need of nothing. Нам ничего не нужно. How important is God to us? Насколько важен Бог нам in the daily life? В нашей повседневной жизни? How, which position does he have? Какую позицию он занимает in my ordinary days. В мои обычные дни? Well, it says in Psalm 42, в Псалме 41 сказано, as the deer pants for brooks of water, как лань жаждет потоков воды, so my soul pants for you. Так душа моя жаждет Тебя, Господи. The psalmist speaks about a soul, псалмист говорит о душе, that pants, которая жаждет, a soul that just wants to be, о душе, которая стремится быть с Богом. Really, я не знаю, когда-нибудь вы жаждали или нет, но я жаждал сильно. Я был охотником. Hunting, когда ты высоко в горах охотишься, ты не можешь взять с собой всю воду, которую тебе нужно пить. И ты начинаешь жаждать. И ты начинаешь искать воды. И это становится такой тягой в тебе. Ты забываешь про все остальное. Что-то внутри тебя начинает искать воды. Вот как лань жаждет в пустыне. И псалмист говорит таким же образом, inside of me, внутри меня something is longing for God. Что-то жаждет Бога. For a time of worship, такого времени поклонения, when I can open the Bible, когда я могу открыть Библию, because there is nothing more precious to me, потому что для меня нет ничего более драгоценного, than God, чем Бог. In Job chapter 22, в Иова, в 22 главе, the Bible say like this, Библия говорит так, it speaks about gold. Она говорит о золоте. Gold is kind of the most precious thing that is on the earth. Золото это как бы самое драгоценное, что есть на земле. People say at least. Люди, по крайней мере, так говорят. And it says like this. И говорится так. Take your gold. Возьми свое золото. Lay it in the dust. Брось его в грязь. And the gold of Ophir. И Офирское золото. Throw it in the brook. Выбрось его в поток. And let the Almighty be your treasure. И пусть Всемогущий будет твоим сокровищем. Amen. And that says so much about the kingdom. Так многое в этом выражается касательно Царства Божьего. Быть христианином это не просто делать что-то определенное или одеваться определенным образом. Быть христианином это значит иметь сокровище. И это сокровище сам Бог. Having somebody, иметь кого-то, whom your soul longs for, кого ваша душа жаждет, to be with, быть с ним. That is what the Laodiceans had lost. Это то, что лаодикийцы потеряли. I have need of nothing. Worship, well, some other time. Мне ничего не нужно. Поклонение, да, как-нибудь в другой раз. God has given me an iPod. Бог дал мне iPod. Amen. I don't need anything else. Мне больше ничего не надо. God saw that attitude. И Бог видел это отношение. What happened with you? Что с вами произошло? You are mine. Вы же мои. You say you are mine. Вы говорите, что вы мои. You call yourself a Christian. Вы называете себя христианином. But in the depth of your heart, но в глубине этого сердца вам все равно. Heart is far, far away from me. Сердце далеко от меня. Amen. And there is something better.
и есть что-то более хорошее. Брось свое золото в поток и позволь всемогущему быть сокровищем жизни. Давайте благословим Amen. Его имя вместе. И затем, а что насчет нас самих? Ладикийцы говорили, I have need of nothing. Ни в чем не нуждаюсь. What about you? А что насчет тебя? Are there any needs in your life? Есть ли какие-то нужды в твоей жизни? When you come to church, когда ты приходишь в церковь, do you come expecting something from God? Приходишь ли ты, ожидая что-то от Бога? Ладикийцы говорили, no, нет, maybe God wants to bless somebody. Может быть, Бог кого-то и хочет благословить. But with me everything is okay. Но у меня все в порядке. I'm really satisfied with my holiness. Я доволен своей святостью. It's a high level. У меня она на высоком уровне. And I feel, you know, я чувствую, I'm kind of a good example for everybody. Я неплохой пример для всех. Oh, yes, everything is fine. Все хорошо. You know what David said? Знаете, что Давид сказал? David the king. Давид царь. David, whose heart the Lord loved. Давид, чье сердце Господь любил. David, who never lost the battle. Давид, который не проиграл ни в одной битве. He says in Psalm 86. Он говорит в Псалме 85-м. God, be merciful to me. Бог, смилуйся надо мной. For to you I cry out. Ибо к тебе я взываю весь день. God came to, David came to God. Бог, Давид пришел к Богу said, God, и сказал, Бог, I know, я знаю, I need your forgiveness. Мне нужно твое прощение. I know, я знаю, there are things in my life, есть что-то в моей жизни, that is not right. Что неправильно. And I cry out, и я взываю, God, be merciful to me. Боже, смилуйся надо мной. God, help me. Боже, помоги мне. I need your grace. Мне нужна твоя благодать. I need your strength today. Мне нужна твоя сила and сегодня. Blessed и блажен are the poor in spirit. Нищий. Духом. For theirs is the kingdom of heaven. Ибо их есть Царство Небесное. Blessed is him, блажен он, that comes to a meeting, кто приходит на собрание and says like this, и говорит так, God, if you're planning to touch anyone today, Боже, если ты планируешь кому-то прикоснуться сегодня, touch me. Прикоснись ко мне. If there is anyone in this hall, если есть кто-то в этом зале, who needs the forgiveness of sins today, кто нуждается в прощении грехов сегодня, Lord, it is me. Господь, это я нуждаюсь. God, Бог, if there's anyone, если есть кто-то, who you want to fill with the Holy Spirit, кого ты хочешь наполнить Святым Духом? Fill me today. Наполни меня сегодня. Blessed is that person. Блажен такой человек. Because he will go home. Потому что он пойдет домой. Singing a worship song. Воспевая песню поклонения. Having his treasure filled up. И имея свою сокровищницу наполненной. By the glory of God. Славою Бога. Amen. Аминь. What was the problem with the Laodiceans? В чем была проблема лаодикийцев? They had no expectations. У них не было ожидания. They didn't need what Christ wanted to give them. Им не нужно было то, что Христос хотел им дать. We have in Psalm 51. В Псалме 50-м. It's a wonderful song. Есть замечательный псалом. We have this song that we sing in the church. И у нас есть эта песня, которую мы поем. Я всегда забываю, как его. Тебе укроюсь я. Тебе укроюсь. Amen. Amen. Пой. Amen. Хорошо. Давай. Тебе. Хватит, халлелуйя, аминь. Maybe Ramil and I will sing tonight. Может быть, мы с Рамилем тоже споем сегодня. We just joking a little. Просто шутим. And we sing in that song. И мы поем в этой песне. God, Бог, created me a clean heart. Сотвори во мне сердце чистое. Is that your prayer also? В этом ли ваша молитва тоже? God created me clean. Боже, сотвори во мне сердце чистое. I know. Я знаю. I'm not as pure as I want to be. Я не настолько чист, как хочу. I know. Я знаю. I'm not so much like Christ as I want to be. Я не настолько подобен Христу, как хотелось бы. God created me. Но Боже, сотвори во мне a clean heart. Сердце чистое. What do you say like to Laodicea? А что вы скажете подобно Ладикийцу? No, I don't need anything. Мне ничего не нужно. Мое сердце уже совершенное. Давид знал. Мне нужна милость. Мне нужна благодать. Он сказал в том же псалме. Обнови дух правый во мне. Давид сказал. Бог, мне нужно больше Святого Духа. Мне нужно больше воды, живых вод, о которых ты говорил. Господь, если ты и собираешься излить свой дождь на какую-нибудь пустыню сегодня, let it rain upon my heart. И излей на мое сердце. If you're somewhere on the earth, если где-то на земле, I'm gonna pour out the Spirit today. Ты собираешься изливать свой дух, pour it on me. Излей его на меня. Renew in me. Обнови во мне steady spirit. Дух правый. Amen. That attitude вот такое отношение made him blessed.
сделало его благословенным, такое отношение поставило его в позицию, где Бог мог его благословить, безразличие разрушает жизнь верующего. Когда кто-то говорит: «Иисус, ты мне нужен», он придет, он благословит, он спасет, но не лаодикийцев. Не тех, кто говорит: у меня уже все есть. Я иду на собрание. Сяду там позади и посплю. Ничего про последние ряды плохого. Люди спят и на первых рядах. Пойду на собрание, но пойду без ожидания. Не делайте этого. Всякий раз, когда ты вступаешь в храм Божий, он может совершить революцию в твоем духе. Аминь. Блаженны нищие духом, алчущие и жаждущие. Почему Иисус сказал: «Придите ко мне все жаждущие, и я дам вам пить»? В Иоанна 7 главе. Почему он так сказал? Почему бы ему просто не сказать: «Придите ко мне все, я вас напою»? Почему он сказал: «Придите ко мне все жаждущие»? Зачем разделять так людей? Разве не было бы более дипломатично сказать: «Придите все»? Да потому что он не может дать что-либо тому, кто не имеет желания. Он хочет дать каждому. Он хотел благословить лаодикийцев, если бы они ему позволили. Он хотел спасти каждого, если бы они призвали его имя. И здесь, сегодня, в этот воскресный день, у него есть что-то драгоценное для каждого, кто говорит: «Иисус, ты нужен мне. Иисус, я ничто без тебя. Приди ко мне сегодня. Смилуйся надо мной. И наполни меня своим духом. Обнови меня внутри». Вот таким людям для у него есть вода живая. Верите ли вы в это? Аминь. И также есть и третья сторона здесь, о которой я хочу, чтобы вы тоже задумались. Мы говорили о самом Боге. Лаодикийцы говорили: «Ничего не нужно нам». Мы говорили о нашей жизни. Они говорили: «Ничего мне не нужно». А что насчет мира? А что насчет тех людей, которые нас окружают? Желаете ли вы чего-нибудь для Москвы? Есть ли какое-то желание в вашем сердце касательно России, house you're living in, дома, в котором вы живете? What if we would ask the Laodiceans? Что если бы мы спросили лаодикийцев? Ты тоже лаодикиец, брат мой. Нет. What if we would ask them? Что если бы мы спросили их? How is the world? А каков мир? They would probably say, они бы, наверное, сказали: the world. Мир. The world is fine. Мир в порядке. Экономика хороша. Do you have any wishes for the world? А желания для этого мира у тебя какие-нибудь есть? In principle, no. В общем-то, нет. Things are okay. Все нормально. You say, вы говорите: I'm in need of nothing. Я ни в чем не нуждаюсь. But you don't know how blind you are. Но вы не знаете, насколько вы слепы. Can't you see? Разве не видите the suffering? Страдания? Can't you see? Разве не видите the darkness and the hopelessness? Мрак и безнадежность? A world without God. В мире без Бога? Can you not see? Разве не видите Laodiceans? Лаодикийцы? The need for salvation. Нужду в спасении? The need for the gospel in the hearts of men. В Евангелии, в сердцах людей? Are you so blind? Что вы настолько слепы, that you don't discover? Что вы не можете увидеть the needs in the world around you? Нужды в этом мире вокруг вас? Because if somebody asked you, потому что если бы кто-то спросил вас: How is the world? А каков мир? I hope you would say, надеюсь, вы бы сказали: the world
needs God. Миру нужен Бог. Without Jesus, без Иисуса there is no future. Нет будущего. The world is in darkness. Мир находится во мраке. But praise the Lord. Но слава Господу. The light has come among us. Свет пришел сиять среди нас. I hope you would say, надеюсь, вы бы сказали, there is so much suffering. Так много страданий. So much hopelessness in the world. Так много безнадежности в этом мире. Praise God. Но слава Богу. The church is here. Церковь здесь. To be light and salt. Чтобы быть светом и солью. To show the people of this world. И чтобы являть людям этого мира the love, любовь, the mercy, милость and the compassion of our Lord. И сострадание нашего Господа. Amen. Аминь. You know, indifference, знаете, безразличие is the greatest enemy, это величайший враг of revival. Пробуждения. Indifference, безразличие, that is what kills the church. Это то, что убивает церковь. Everything is fine. Все хорошо. They, you know, we don't need anything from Moscow. Нам ничего не нужно для Москвы. But when Christ was on the earth, но когда Христос был на земле, he was different, он отличался than any other, than the other spiritual leaders, от других духовных лидеров. And in one way he was different, и одно, в чем он отличался, is his living engagement, это его живое как бы вовлечение in the world, в этот мир, in the people around him, в людей вокруг него. He went home to Matthew, он шел домой к Матфею, and the Pharisees, и фарисеи, you know, that were really kind of, you know, they were religious leaders. Но они были религиозными лидерами. But they cared about themselves. Но они заботились о себе. And they didn't see the need in the land of Israel. Они не видели нужд в земле израильской. And they came to Jesus when he was in the house of Matthew. И они пришли к Иисусу, когда он был в доме Матфея. To get him out. Чтобы оттуда его увести. Jesus was called a rabbi. Иисуса называли раввином. They maybe thought they could bring him over to their side. И они думали, может быть, они смогут его перетянуть на свою сторону. And they said, Jesus. И они говорили, Иисус. Why are you sitting with these people? Почему ты сидишь с этими людьми? They are sinners and they are tax collectors. Они грешники, они мытари. You know, this is not comfortable. Это же некомфортно. This gonna ruin your reputation. Это же разрушит твою репутацию. You know what they're gonna call you? Знаешь, как тебя будут называть? Ужас. Кошмар. Кошмар, аминь. They're gonna call you. А они будут называть тебя? The friend of tax collectors and sisters. Друг мытарей и грешников. Ah, and that you don't want that Christ. А ты же не хочешь этого, Христос. Maybe he said. И может быть, он говорил. I like that. А мне это нравится. The friend. Друг. Of tax collectors. Мытарей и грешников. Don't you know? Разве вы не знаете, что по этой причине я и нахожусь you здесь? Blind Pharisees. Вы слепые фарисеи. Can't you see? Разве вы не видите, how the world needs the love of God? Как мир нуждается в любви Бога? Can't you see? Разве вы не видите, the needs around you? Нужды вокруг вас? Can't you see what I'm doing here? Разве вы не видите то, что я делаю здесь? Are you so rich? Что вы настолько богаты, that you have need of nothing? Что вам ничего не нужно касательно вашего поколения. И это, мой друг, то, какой церковь никогда не должна быть. Пока мы здесь, давайте верить за эту способность чувствовать боль, мрака, страдания, безнадежности. Пока мы здесь, давайте иметь желание, горящее желание за наш город, чтобы каждый был спасен. Аминь. Чтобы люди были исцелены, восстановлены. И знаете что? Никто из нас не может носить все бремена мира. And all the time, постоянно. All the darkness and all the suffering, всю тьму, все страдания. Amen. Ты краснеешь, брат мой? Amen. Нет. None of us can do that. Никто не может этого делать. No, but. Но. Do you have a heart? Если у вас сердце, that can be stirred, которое может быть затронуто. Can you see somebody? Можете ли вы увидеть кого-то? And be filled with the compassion of God. И исполниться состраданием Божьим. Can you pass Zacchaeus in life? Можете ли вы проходить мимо Захея? And feel your heart goes out to him. И чувствовать, что твое сердце и к нему тоже тянется. Can you come to a meeting? Можешь ли ты прийти на собрание? And be stirred. И быть затронутым. So you like to stand up and shout. Что тебе захочется встать и закричать. Can you be moved by the Holy Spirit? Можешь ли ты быть движим Духом Святым? About God's desire. Касательно Божьего желания. To save the people of this world. Людей мира. Amen. Аминь. Can you pray? Можешь ли ты молиться? And be carried away in your prayer. И быть унесенным в своей молитве. And start to pray. И начать молиться. With greater and greater zeal. Еще с большей и большей ревностью. For the salvation. За спасение. Of people. Людей. For the outpouring of the Holy Spirit. За излияние Святого Духа. In the place you are living. В том месте, где вы живете. Amen. Аминь. The Laodiceans could
ладейкийцы не могли. They said, они говорили, we have need of nothing. Нам ничего не нужно. Size of the church is okay. Ну, размеры церкви нормальные. Нам не нужно больше миссионеров. We don't need any more buildings. Больше зданий тоже не нужно. We are rich. Мы богаты. And Jesus said, а Иисус сказал, anything, что угодно, but this. Но не это. Anything, что угодно. Broad or cold. Будь либо холодным, but that attitude, но вот это отношение cannot work with the kingdom of God. Не работает в Царстве Божьем. Christ loves. Христос любит every sinner. Каждого грешника. Он любит этот мир. И мы должны нести это сострадание. Мы должны нести эту любовь. Мы должны нести его великую заботу о мире вокруг нас. Весь народ сказал, so blessed, поэтому блаженны he whose heart can be stirred. Те, чьи сердца могут быть затронуты, whose spirit can come alive. Чей дух может ожить. Blessed is he. Блажен тот, you can read in newspaper, кто может читать в газете about 1 million abortions in Russia, о миллионе абортов в России в год, and say, God, и говорить, Бог, let it change in my time. Да изменится это во время моей жизни на земле. Amen. Jesus spoke to Иисус говорил the people of his time. О людях своего времени. And he said, with whom shall I liken you? Он говорит, к кому я уподоблю вас? Said, you are like children. Вы подобны детям. And we played the flute for you. Вам играли на флейте. And you wouldn't dance. Вы не танцевали. We mourned with you. Мы плакали с вами. And you wouldn't weep. А вы не рыдали. You were just indifferent. Вы просто были безразличны. Let's dance. Танцуем. And let's praise the Lord. Славим Господа. Mm. Let's mourn. Давайте плакать. Cry for the world. Поплачем об этом мире. No. Нет. Was no reaction. Да никакой реакции. Was Laodicea. Лаодикия. And Jesus said, и Иисус говорил, no. Нет. Change. Меняйтесь. My kingdom is not like that. Мое царство не такое. My kingdom is a kingdom of life. Мое царство, царство света. It's the kingdom of life. Царство жизни. Amen. And the heart of a believer. И сердце верующего can go through trouble. Может проходить через трудности. You and I мы с вами can face mountains we need to climb. Можем сталкиваться с горами, на которые нам нужно взбираться. We can be disappointed with ourselves. Мы можем быть разочарованы относительно самих себя. But may God help us that we'll never be indifferent. Но да поможет нам Бог, чтобы нам никогда не быть безразличными. Because as long as we need Jesus, пока потому что пока нам нужен Иисус. As long as we need his mercy, потому что пока нам нужна Его милость and his spirit, и Его Дух. He will give. Он будет давать. He will forgive. Он будет прощать. He will heal. Он будет исцелять. He will restore. Он будет восстанавливать. And he will keep on. И Он будет продолжать changing the world that we are living. Изменять мир, в котором мы живем. And all God's people say, и весь народ Божий да скажет. Hallelujah. Let's give him a big, big clap offering. А, давайте воздадим большие-большие аплодисменты. Аминь. You know, when I preached to young people, когда я проповедовал молодым людям, like I did yesterday, как это я делал вчера, like I'm going to do tonight, и как я буду это делать сегодня, this fills my heart. Это наполняет мое сердце. Because when I was a little boy, потому что, когда я был маленьким, I chose Christ. Я выбирал Христа. And with all my weaknesses and imperfection, со всеми своими слабыми сторонами и несовершенством, I chose him. Я выбирал его. In the middle of my friends. Посреди своих друзей. In the middle of everything I did. Посреди всего, что я делал. I chose to be a Christian. Я выбирал быть христианином. And we must help those that are young. И мы должны помочь молодым. And we must help each other. И мы должны помочь друг другу. To meet the kingdom of God this way. Встретиться с Царством Божьим таким образом. God wanna give them something to live for. Бог хочет дать им что-то, ради чего они могли бы жить. The missionary Hudson Taylor. Миссионер Хадсон Тейлор. He who opened China. Тот, который открыл Китай для Евангелия. Он был призван, будучи молодым человеком. 5 лет боролся со своим призванием. И он сказал, я не смогу жить, если я ничего не сделаю для Китая. Знаете, что это такое? Это живой человек. Кто-то, у кого есть то, ради чего он может when жить. He was an old man, he said, когда он был пожилым человеком, он сказал, if I had 1,000 lives, если бы у меня было 1,000 жизней, I wanna give them all to China. Я бы их хотел все отдать для Китая. Imagine, представь себе, people growing up in the church, человек, выросший в церкви, having something to live for, иметь что-то, ради чего он мог бы жить, having met the living savior, который встретился с живым Спасителем, having been challenged by him, который ощутил вызов со стороны Спасителя and chosen him, и выбрал его от всего сердца. Аминь. Ладикийцы каким-то образом они это потеряли. It wasn't the problems.
Не проблемы их были. It wasn't, you know, the struggle. Не борьба их была. It was the indifference. Ключом, но и безразличие. That was so challenging to Christ. Что так не нравилось Христу. You can't be like this. Вы не можете быть таким. I am here. Я здесь. And I can help you. И я хочу помочь and that's вам. Why he said to them, вот почему он сказал им. Look with me, in verse 18. 18 стих. He said, I counsel you to buy from me gold refined in the fire that you may be rich. Он говорит, советую тебе купить у меня золото огнем очищенное, чтобы тебе обогатиться. And white garments that you may be clothed. И белую одежду, чтобы одеться. That the shame of your nakedness will not be revealed. И чтобы не видна была срамота наготы твоей. And anoint your eyes with eye salt that you may see. И глазную мазью помажь глаза твои, чтобы видеть. Amen. What Jesus said. Иисус сказал. Come. Придите. And I have everything you need. У меня есть все необходимое для вас. He didn't push them away. Он их не оттолкнул. He never does that. Он такого не делает никогда. But he just wanted them to come. Но он просто хотел, чтобы они пришли к нему. He just wanted them to say. Он просто хотел, чтобы они сказали. Oh, Jesus. Иисус. I need you. Ты нужен мне. And then. И тогда. He would give them real gold. Он дал бы им настоящее золото. And they would be rich. И они бы обогатились. He would dress them in white clothes. Он бы одел их в белые одежды. He'd anoint their eyes. Он бы помазал их глаза. Give them everything. И дал бы им все. And he said, но он сказал, come, придите, buy from me. Чтобы купить у меня. And I'm the one that I believe every word in the Bible is inspired by the Holy Spirit. Я человек верующий, что каждое слово в Библии вдохновлено Святым Духом. Why does it say buy? Почему он говорит купить? If it is for free. Если это все даром. You know, why does it say come and I'll give you? Почему он не говорит просто придите, я дам вам? Come and buy. Нет, придите купить. Does the grace of God cost anything? Что, благодать Божья стоит чего-то? Да или нет? Well, it doesn't cost anything. Ну, она ничего не стоит. But it costs everything. Но она стоит всего. You cannot pay for it. За нее нельзя заплатить. But for him, но для него. And only for him, и только для него. Who is willing to say, кто готов сказать? Baal, Baal or God, или Бог? I choose God. Я выбираю Бога. I choose him. И я выбираю Его всем своим сердцем. For him, вот для Него the kingdom of heaven. Царство Небесное. Amen. Аминь. To him, для Него Christ will give. Христос даст grace, благодать, white robes, белые одежды, anointing for the eye, помажет глаза, gold, золото. To him he will give his spirit, о, для Него, Ему Он даст свой дух, his boldness, свою смелость. Blessed are the helpless. Блаженны беспомощные. Blessed are блаженны those that hunger and thirst. Алчущие и жаждущие. Blessed are блаженны those who need a savior. Нуждающиеся в Спасителе. For they, ибо они shall be filled. Насытятся. And all God's people say, и весь народ Божий да скажет. Hallelujah. Praise the Lord. Слава Господу. Let's bless his name. Благословим Amen. Его имя. Let's have the worship team пусть группа прославления выйдет. Let's stand up.